Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы записываем окружающий мир. Охрана почв. Охрана почв. Почва России. Природа. Охрана почв. Кто тут напердел? Ого, сколько заданий. Слушайте, какой-то бусик. Так, узнай, как защитить почву зимой. Ух ты, смотри. Тщательно. Нажимай на слово, чтобы выбрать верное. Зимой от ветра почву защищают снежные валы. Такой прием защиты почвы называется снегозадерживание. Мам, прочитай сама. Снегозадержание. Нет, все вот это. Зимой от ветра почву защищают снежные валы. Такой прием защиты почвы называется снегозадержанием. Понятно. Отлично! Ты когда читаешь? Посмотри, что происходит с почвой там, где вытоптаны растения. Ого, нифига себе. Что произошло с почвой там, где вытоптаны растения? Почва разрушена, почва засоряется, почва разрушается. Дальше. Там, где вытоптаны растения, почва разрушается. Великолепно. Ядохимикаты – это специальные вещества, используемые для борьбы с вредителями и болезнями растений. Смотри. Знай, как ядохимикаты влияют на почву. Ядохимикаты защищают растения от Болезней и вредителей. Если вносить слишком много ядохимикатов, почва истощается, и в ней накапливаются вредные вещества. Из-за этого бактерии, грибы и животные почвы могут погибнуть. Потрясающе. А мы не знали. Так вообще нельзя ядохимикатов. Полили. Знаешь, к чему может привести орошение? Что образуется в почве после испарения с нее воды? Трещины, белый налет. Белый налет. Это соль. После испарения воды на почве образуется белый налет. Это соль. Неумеренный полив почвы может привести к ее Засолению. Это что такое? Орошение – это искусственное увлажнение почвы в засушливых частях страны для получения высоких урожаев. Здорово, понимаешь, здорово. Запомни. Самая плодородная почва – это чернозем. Она формируется в Степи. Ты выдаешь, все знаешь, что ли? Луговые почвы формируются в лугу и имеют Дерн. все знаешь, что ли? Великолепно, хоть я и не помню. Болотные почвы имеют Торф. Хоть я ничего не знаю. Забыла. Забыла, я забыла просто. И все. И забыла. Вспомнила. Не, я не вспомнила, я просто наугад. Молодец, ты прошла карточку. И Дальше. 6
монеток. Теперь у нас. Давай дальше. Тан-тараран, тан-дан-дарарараран. Равнины горы Спускайся вниз. России. Сколько осталось? Все. Водные богатства 3 задания. нашего края. Так. Водные богатства нашего края еще раз. Моря и океаны. Реки, озера, болота, водохранилища. Подожди. В России есть моря, реки, озера, болота и водохранилища. Все это... Объекты. Подожди, мам, можно заново? Зачем? Ну, я хочу заново сделать. Там написать. Кое-что сделать. Сейчас я заново сделаю. Там последнее. Вот это, последнее. Водохранилище. Это искусственные водоемы, которые люди создали для накопления и хранения воды. Вот. Я хотела Дальше. просто. В России есть моря, реки, озера, болота и водохранилища. Все это... Водные объекты богатств нашей страны. Только почему-то за воду надо платить. Хоть Отлично. она и бесплатная. Выбери, в каком федеральном округе России ты живешь. Мам. Не знаю, попробуй вот это. Ну, не вот этот или вот этот. Есть ли твой край в этом округе? Сибирский? Нет. Пробуй еще вот это. Ну, нет. Алис, вот этот синий попробуй. Это точно Нет. нет. Вот этот попробуй. Северный запад. Да, вот. Нет, точно. Московская область, вот она. Да, Московская область. Центральный федеральный округ. Пиши название самых крупных водных объектов твоего округа. Зря. Ну-ка, попробуй реку открыть. Волга. Озеро. Какое озеро? Не знаю. Подожди. Еще раз. Плещево. Попробуй Селигер. Ну ладно, давай уже так как-нибудь. Готово. Я живу в Центральном федеральном округе. Здесь есть такие водные объекты, как река Волга и озеро Плещеево. Дальше. Потом посмотришь, какое озеро рядом с нами есть. Путешествие по водным объектам. Нажми кнопку «Море». Чпунь. Чпуньк. А чё чайка не чирикает? Послушай шум моря. Странно как-то. Озеро. Чайки не было этого дня. Послушай шум озера. Классно. Ручей. Вот это вот самое мое любимое. Тихо. Обалденно вообще.
Водопад! О, я никогда это не видела. Я его не видела никогда. Потрясающе. Болото. Нажимаем на картинки, чтобы увидеть водные объекты. Горная река, равнина рек. Равнинная река, водохранилище, озеро, море. Выбери главный водный объект своего края. У меня болото какое-то. Равнинная река. В Москве. Нет. Болото у нас есть. Болото, ты его вообще Ну, не у нас видела. болото есть. Дальше. Выбрать другое? Давай дальше уже. Какая разница? Ответь на вопросы. Всем пока, дорогие друзья. И вы были на личном канале. Ставьте лайки и не забудьте про колокольчик. И будут тогда новые видео.